Тут даже если Лиза алерт ищет по ночам замка дома, не ищут дни пропавших, они в поисках закладок. А девчонка словно пчелка топчет дорогу в улей. Через лес она несла вовсе не пироги бабули. И на утро волк раздаст на винтировке по норам мире, где главная примета — цвет головных уборов. Путь обратно восстановим по разбросанным камням. В темноте даже они сойдут за неплохой маяк. Но из пряничного домика, плюнув на запрет, Гензель и Гретель вряд ли принесут больше, чем диабет. И ведь муж нет, а если есть, то и не пустят на порог. Снимать порчу нет, лучше себя в ТикТок. И там 7 на 1. В поисках своей выгоды, пытаясь слиться с массой, был съеден парнокопытный, пережеван и выблеван. Очередной безумец, наша жизнь — это сказка, где конец непредсказуем. Пустые коридоры